Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу турі Проплан. годує і водночас захищає. Більшість із нас неймовірно люблять тварин Проте… Обираючи домашнього улюбленця, не забувайте, миле, пухнасте створіння не розвага та іграшка. А велика відповідальність. Якщо ви дбаєте про здоров'я та комфорт ваших домашніх мешканців, програма Зоакадемія саме для вас. Дмитро Бережный, кандидат ветеринарных наук, доцент анатомии, член правления Украинской ассоциации ветеринарных лекарей дребных тварин. Практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року у 2012 році. Номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. досвід ветеринарної практики більше 20 років. Одне з найчастіших захворювань, яке діагностують у кішок та собак жіночої статі це гнійне запалення матки. І якщо цю проблему виявити надто пізно, тварина, на жаль, може загинути, чому з'являється піометр? і як її вчасно розпізнати у домашнього улюбленця. Пропоную з'ясувати разом. Нашу кошку зовут Шанель, ей полтора года. У нее папа экзот, мама шотландская веслоухая. Где-то в возрасте год с небольшим мы обратили внимание на то, что у кошки начались выделения. Когда выделения уже стали более обильные и имели уже более такой желтоватый цвет, и даже иногда сукровичные такие прожилки, тогда уже мы, конечно же, запаниковали и обратились в клинику ветеринарной хирургии доктора Бережного. Кошка была осмотрена доктором, проведено ультразвуковое обследование и вынесен вопрос о оперативном лечении, то есть удаление матки с придатками. Поскольку мы не ставили в общем, за цель получить потомство от кошки, то, конечно же, было принято решение, вот, чтобы излечить полностью нашу Шанель и было дано согласие на операцию. Здравствуйте. Здравствуйте. Ушел этот без нас. Все хорошо. Кошка Ой, я хорошо чувствую. себя чувствует, активная. Ой, это у нас прошло сколько дней? Девятый день сегодня. Сегодня девятый день. Ну, уже можно снимать швы. После операции дома, как она себя чувствовала, у -у -у. когда начала кушать, как это все вот было первых пару дней? где-то дня, вот до где дня, да, дня два такая немножко дезориентация присутствовала. То есть у так беспокойство выражала но кушать начала где-то через сутки через сутки да так а так вот пыталась что-то искать пыталась этот фартушек снять там задом ходила но ну, все-таки патология была достаточно тяжелая пиометра а из влагалища какие-то выделения были вот после операции после операции нет Ой, Моя девочка такая. Так, ну, помогите приподнимите, я посмотрю, как у нас выглядят швы. Ой, хорошо. Все хорошо. Они сразу сухенькие, все. Ну, это замечательно. Значит, я поснимаю швы. Ну и как бы, наверное, могу вас поздравить с тем, что с проблемой, которая ну, достаточно серьезная, мы справились с вами, и вы молодцы. Основные хирургические проблемы, которые э, встречаются у кошек. Это опухоли молочных желез и пиометра. Гнойное заполнение, воспаление матки. А сегодня мы поговорим именно о пиометре. В подавляющем большинстве случаев появление гноя в матке вообще не связано с появлениями бактерий это абсолютно гормонально зависимая патология. И лечение этой патологии, если мы успеваем ее увидеть вовремя, в самом-самом начале, лечим мы эту патологию гормонами. Но, к сожалению, ко мне попадают пациенты далеко не на ранних стадиях, а на стадиях, когда единственным возможным вариантом э, спасти жизнь животного является удаление органа, который заполнен гноем. А как определить, кошка имеет такую проблему или нет. Два вида пиометры. Первый – это если шейка матки все же немножко приоткрыта, и гной из матки, слава богу, это очень хорошо, потихонечку вытекает наружу через, через наружные половые органы. Второе по частоте признак – это начинается у животного увеличиваться живот. Почему он увеличивается? Гной в матке накапливается, матка приобретает какие-то размеры, и ну, такое ощущение к нам часто приходит, вот наша вот девочка забеременела, да, а, наверное, у нее животик большой становится. Как 100% поставить диагноз на, на эту патологию, очень просто. Нужно сделать качественное исследование ультразвуком, УЗИ. Доктор, мы еще хотим поинтересоваться, откуда возникло у нас это заболевание. На самом деле, эта патология не связана с тем, как ухаживают, почти никогда не связана с тем, как ухаживают за кошкой. Единственное, когда хозяин провоцирует развитие этого заболевания, тогда, когда, ну, скажем так, неоправданно дает таблетка от желания продолжения как бы, рода. Да? Эти таблеточки сделаны на основании гормонов. Никаких Профилактик особо быть не может этого всего, но ну, разве что может быть кастрация. Животных, этого точно не бывает. а в каком возрасте лучше стерилизовать кошек? Да? Я сторонник того, что животных нужно стерилизовать, что девочек, что мальчиков. Если мы говорим о котах, то не ранее, я думаю, 6-7 месяцев. Но желательно до первой течки. Почему? Потому что там есть, опять же, механизм, если до первой течки, то никогда не может возникнуть опухолевое э -э заболевание молочной железы. Хотелось бы, наверное, вот уже со своего опыта сказать, что все-таки, если хозяева планируют кошку стерилизовать, то не нужно с этим затягивать, потому что когда у нас был поднят этот вопрос, то очень много версий, вариантов разных, мы выслушали и все-таки остановились на более таком гуманном методе, как нам тогда казалось, вот дать, дать кошке родить один раз, а после этого уже провести стерилизацию. Но, как оказалось, нужно, так как рекомендуют ветеринары, стерилизовать кошку в раннем возрасте. За статистикой, майже 85% домашних тварин хотя бы раз в жизни переносят операции. Отже, сьогодні Пропоную вам узнать, как допомогти своему домашнему улюбленцу после оперативной перерыв. мою собаку зовут Риана, ей 5 лет. Это порода немецкая овчарка. Мы ее повязали месяц назад, думали, что она беременна, был очень огромный живот, и потом она Утром с него открылось кровотечение очень сильное. Мы повезли в больницу. Ей сделали две недели назад операцию. Нас отправили домой. Что-то пошло не так. Собака начала швы лизать и пошло за какое-то загноение. И теперь мы хотим узнать у доктора, что нам нужно делать дальше. Добрый день. Здравствуйте. Привет. Я вас попрошу помогите мне, нужно да, положить ко мне животом, хорошо? Угу. А, Ай-яй-яй-яй, все, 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 все хорошо, все улыбнечко. Как она Не бойся. после наркоза, через сколько она полностью восстановилась? Полностью, ну, на ну, следующий день начала очень хорошо кушать, ходить, уже а через два дня, да, она уже такая более вообще, живенькая. Вообще стала, вовсе да. Так, что у нас тут? Ух ты! Да, обрабатывали швы? Да, конечно. А чем обрабатывали? Зеленый. Сколько раз? Ну, раза два-три в день зелёные. Да. Ну, тут... поначалу один раз, когда ей сильно было больно, uh -huh. а потом, когда начало уже восстанавливаться. два Два-три раза в да. день. Просто зелеными я вижу здесь только сами ниточки, а вокруг... Она их слизывает, потому что мы начинаем намазывать, она их сразу уже слизывает. Ну, дело в том, что есть проблема с этим. Контроль животного послеоперационного очень важен. Могут быть какие-то постоперационные осложнения, которые хирург э, не должен допустить, чтобы произошли дома. Поэтому пока есть критический период, животное всегда должно остаться на стационаре в клинике. Если же животное уже отдается домой на долечивание, да, то существует на самом деле очень немного основных постулатов э, ухода за этим и за животным, у которого была проведена операция. Ну, во-первых, нужно содержать шов в чистоте. Нужно на животное одеть такую попону, чтобы она, ну скажем, служила границей между внешним миром. И самим швом. Нужно проводить антисептические обработки этого шва, чтобы даже если туда и попадает какая-то инфекция, то мы ее обязательно убирали. Вы должны понимать, что при наркозе, особенно если мы говорим про глубокий наркоз, замедляется работа всего. Замедляется работа и кишечника. Осложняется работа каких-то внутренних органов еще. Соответственно, более требовательно нужно относиться к питанию животного. Да? А животное должно получать а, продукт, который очень легко переваривается и всасывается. Соответственно, в организме появляется какая-то энергия. сложные, большие mm -hmm. ш... э, шрамы, нельзя, чтобы после этого собака лизала. А в данном случае, когда она вылизывает, получается, шов, шов никогда не был защищен. Я сейчас все это обработаю и почищу. Mm -hmm. А вам нужно будет обязательно э, либо надеть защитный воротник такой специальный, который не позволит ей достать до А если вам... она будет нормальная у ну? Это не мешает. Mm -hmm. Нет, абсолютно Есть маленькая проблема. Вижу, вы будете собаку на цепочке. Mm -hmm. К сожалению, к цепочке это воротник не подходит. Мы оденем его вот такой воротничок. Mm -hmm. Спасибо. Стой-стой-стой. Это э, защитный воротник, он поможет э, нам справиться с ее длинным-длинным языком. Я сейчас сниму, отдам домой, но ну, я дома уже э, один согласно того, как мы с вами договорились. Доктор нам сказал обрабатывать э, швы специальным средством и давать некоторые уколы. Для того, чтобы собака не взяла швы, доктор нам посоветовал одеть воротник специальный. Показал нам, как это делается, и отправил домой. Дома мы его оденем. И моя собака будет в нем ходить 3-4 дня, а потом снова приедем на прием. Нагадую, это программа «Зооакадемия». И далее у нас постельная рубрика Історія породи. Тут ми розповідаємо про походження та характери різних порід домашніх тварин. На перший погляд, це зграя мініатюрних леопардів. Насправді ж це домашні улюбленці, бенгальські коти. Попри свою дику зовнішність, ці створіння надзвичайно лагідні та дуже прив'язуються до господаря. Коли от є самопочеса, є настроєння, то вона прямо веде себе як домашня. Кошка сама приходит, и играется. Заігривою навіть вплоть плоть до невящусті своєю появою бенгальська кішка завдячує американському генетику Джейн Міл, яка у 1961 році, мандруючи Азією, побачила чудових леопардових кішок і одразу в них закохалася. Тоді ці вусаті істоти опинилися майже на межі зникнення. Через їхні шикарне хутро бенгальська кішка була неабияким об'єктом цікавості місцевих браконьєрів, які експортували мініатюрні леопард. Дові шубки до Європи та Японії, а бенгальських кошенят продавали на ринках туристам у якості живих сувенірів. Такого пухнастика Джейн Міл придбала і собі і назвала кошеня Малайзія. Через кілька років її улюблениця вподобала собі у кавалери звичайного американського кота, від якого і принесла перше леопардове потомство. Двоїх котят хорошеньких. Но так как заболел муж у Джейн, она планировала уже тогда выводить эту породу, но приостановила свои исследования, и котят пришлось отдать в зоопарк, где, к сожалению, они погибли от пневмонии. 15 років перерви, Джейн Міл знову розпочала свою роботу з виведення домашнього леопардового улюбленця. Свого наступного плямистого котика на ім'я Мау вона купила у зоопарку Нью-Делі. У нареченні до хижого мау посватали звичайних домашніх кішок, які і народили мау красиву леопардову малечу із особливим блиском шерсті, який й досі залишається родзинкою породи бенгалів. Шерсть має бути коротенька і прилягає. Телу. На, щу, на ощупь шерсть как шелк должна быть. Глаза зеленые, э, иногда желтые. Бенгал должен быть обязательно похож на своего именно предка, на леопарда. Це такою сухої поджари мускуліста тіла красі з 1983 року. У світі офіційно реєструється порода бенгальських котів. Тоді уся Європа не встояла перед леопардовим шармом, і бенгальські кошенята роз'їхалися усім світом. Найбільша їхня популяція нині мешкає у Сполучених Штатах Америки в Україні. Котиків цієї породи не так вже і багато, адже у розплідненні ці звірятки достатньо складні. Народжують. До трьох кошенят за один раз, а у домашніх умовах бенгали потребують, щоб у квартирі були облаштовані масштабні місця для заточування кігтів, купа іграшок, а також вони є неабиякими кулінарними гурманами. Тільки так мініатюрні хижаки можуть почуватися комфортно у міських джунглях. Особенець бенгальської кошки тому що вони дуже активні і остаються такими завжди. Вони дуже люблять грати, Це люба бумажка, ручка, карандаш, все що... Взяли, скинули, то і грають. Хоча бенгальська кішка і має хижих предків, втім прояви агресії для цих тваринок не притаманні. Ці котики готові годинами бавитися з іграшками, стрибати та бігати. А ще вони полюбляють ходити хвостиком за своїм господарем, хоча ручними створіннями назвати їх важко. Вони не люблять вони не люблять, коли насильно дерев на Але, Тим не вони без людини не можуть. Ши на собаку похоже, тому що не люблять одиночество. не люблять наблюдати. Наблюдають, що ми діємо, як ми діли. Бенгальським кішкам притаманні кілька кольорів забарвлення шерсті. Вони можуть бути коричневого, сріблястого, сніжного та блакитного, із так званими розетками, тобто плямами різної форми, свого яскравого леопардового окрасу бенгали набувають ближче до річного віку. Кошенята ж цієї породи народжуються незрозумілого, тьмяного кольору, що з. Знову ж свідчить про їхнє хиже походження. Адже у дикій природі яскрава малеча привертала би забагато уваги ворогів. Любіть своїх чотирилапих, пухнастих та кудлатих. Адже любов та турбота здатні вилікувати будь-яке захворювання. Це була програма Зоокадемія. І Я Дмитро Бережний. Зустрінемось за тиждень. Прийшов час по іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пуріна Проплан. годує і водночас захищає.